Всем привет! Что-то я себя сегодня так плохо почувствовала. Слабость в руках, ногах. Ай, честно сказать, даже страшно. Может, заболела. А может, нет, просто поднялось давление, сахар подскочил. И прививку еще пока ставить нельзя. В общем, не знаю, как-то тревожно. Вроде бы никуда и не ходим, только в продуктовые магазины. Ну, на рынке, там, на свежем воздухе. И то не часто мы там бываем, только по делам. И вот неужели я где-нибудь все-таки умудрилась подцепить эту заразу, не знаю. Но буду надеяться, что это просто подскочило давление. В общем, состояние не очень. Приехала к нам доставочка. Пришел нам камин. Вот сейчас Серега здесь, чтобы легче было затаскивать, снимем все эти доски. Ну вот, портал смотрится вот так вот. Хороший, большой. Мне нравится очень. Сейчас Серега занес очаг, наверное, сам, да? Сейчас посмотрим, будем устанавливать. И покажем уже в действии, как он работает. Вот так вот он выглядит. Ну, надо разбираться, надо читать. Этот отопление включил на 30 градусов, наверное. А, там, наверное, на пульте еще. Да, там пульт операции. есть. А, вот, видишь, потух маленько. А, ярче. Ярче и слабее. Вот так вот. Ну, там, наверное, на пульте еще какие-нибудь функции есть. Угу, он с пультом идет. И этот вот огонек можно делать сильнее и можно поярче. Сейчас просто солнце все отсвечивает. Не очень хорошо видно. Ну, вообще я очень довольна, конечно. Сейчас мы туда телевизор поставим. Такой красавчик стоит. Мебель, правда, мы еще не двигали. Мы еще, честно сказать, даже не определились с местом. Как и где и что у нас будет стоять. Установили мы еще телевизор. Поставили его на камин. К Wi-Fi мы его подключили. А канала не можем подключить. Пишет, нет сигнала. Почему нет сигнала, непонятно. Вот, во всех комнатах телевизоры работают. А здесь почему-то нет. Ну или настраивать не умею. Одно из двух. Ну, пока смотрим YouTube. Вы представляете, Сережа у меня взял и настроил каналы. Я даже представить себе не могла, что он это сможет сделать. Ну все, показывают все каналы и Wi-Fi. И мы очень довольны. Мебель еще не переставили. Вот. Ну все, здорово. Ну вот, как-то так расставили мы свою мебелюшку. Но кресло-качалку мы потом сдвинем. В этот угол поставим новогоднюю елку. Ну вот, вроде бы все сделали, расставили. Сюда повесили картину. Ну вот. Ну, в общем, занимались немножко благоустройством. Растаскивали кресла-диваны. Вот. Сделали. Мы все-таки люди северные, поэтому сделали ближе, что ли, к скандинавскому стилю. По минимуму, ничего лишнего.
Вот. Чувствую себя не очень хорошо, не знаю, что это такое. Слабость присутствует, но температуры нет. Так что не знаю, может быть, погода на меня так влияет, может быть, просто где-то подпростыла. У нас тут 2 дня было, ну так, заметно холодно, а по привычке все время раздетая, туда-сюда выскакиваешь, выбегаешь. Может быть, немножко подпростыла, но Сергей съездил в аптеку, накупил кучу лекарства. Но на всякий случай, если вдруг что, чтобы у нас все это было. Вот. Не думаю, конечно, что это ковид. Может быть так что-нибудь. Потому что давление, сахар туда-сюда скачут. Ну, поэтому как-то мне не очень хорошо. Слабость. Так что ничего сегодня мы не снимали, никуда я не ходила. Вот, больше отдыхала времени. На этом буду с вами прощаться. Не забывайте подписываться на канал, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии. Будьте здоровы, это самое главное. Будьте здоровы и счастливы. Всем пока-пока.